рыбы. Раньше люди были рыбы, ну а рыбы были люди. Люди-рыбы были грубы, рыбы-люди были слабы. Люди-рыбы, убегая, оглашали криком долы, рыбы-люди, не моргая, молча берегом шагали. Так тянулся век от века мезозой с палеолитом, но свой смех над человеком боги прятали под веки или скучно наблюдали за кишением рептилий. Но однажды угадали то, о чем не ту страдали, и тогда сказали боги, обращаясь к отражениям: «Рыбы, вы зачем вам ноги? Люди, вы зачем вам крылья? Так живите не случайно, размножайтесь, не стесняясь. То, что явно, станет тайной. Человек грядет, ботаник, назовут его Мичурин, он посадит в землю палку и, задумчиво прищурясь или вежливо ощерясь, будет звать из палки силой, придавать им форму яблок. И тогда невыносимо станет нам, и мы отчалим. А пока вступайте мимо», — так сказали эти боги. Люди стали править миром, рыбы стали плавать в море. Но когда вернутся боги, когда гоги и магоги станут душой чертоги, в небеса кидая глыбы, люди снова станут рыбой, рыбы снова станут люди. Так сказал я, так и будет. Звери. Звери хотели кушать, звери хотели каши, звери хотели кушать, кушать и какать, чтобы воды много, чтобы всегда лето, чтобы всегда нега, без проблем это. И только одна мартышка, даром тупа, что пробка, честным трудом излишки, навыка и сноровки, приобрела и что же, выбила в человеке. Тут же пришли стужи, в лед заковали реки, рыбы ушли в море, раки ушли в норы, звери орут в горе. Все как один хором, и только одна мартышка, даром сама ламер, трудится без передышки, чтобы сгорелось пламя, чтобы тепло стало, чтобы натопить сало, чтобы зазарить душу зверя, чтобы скушать. Так сменился Бог. Зверю теперь плохо. Люди. Люди в отсутствие веры существовали, но прели. Люди имели и умели, но не имели свирели. Им не хватало немного. Малости, радости снопать, не удержавшись земного, в небо не выпнешь ноги. Люди ходили по кругу, в гости ходили друг к другу, боги тянули к ним руки, люди бежали в испуге. В страхе, уверовав в разум, быстро уверовав сразу, люди вкусили отравы, боги сказали: «Заразу». Вследствие этой причины в небе развелись пучины, в море развелись пучины, в недрах развелись пучины. Вышли оттуда нагие, вышли оттуда другие. Боги исполнили гимны, прежним велели погибнуть. Много погибло народа, многие стали уроды. Вновь нарождаясь природа, буквы вопила природа. Вот вам история старых, до во время Тартара. Все, как это было и сталось, это великая тайна. Так. Баллада в великом скором походе. Примыкающий текст. Я расскажу тебе быль, сынок, про пингвинячий поход. Немало забылось и стерлось с ног, по счастью, о плохом. То был год, когда умер вождь, подданных осиротив, когда по брегам убегутых вод лился скорбный мотив. Страх и сомнение, горечь и боль, каждый пингвин испытал, смогу ли остать важным мог любой, но только один им стал. Он видел от страха народ еще цел, но это не навсегда. Он знал, пингвинам надо мне цель, и он эту цель им дал. Пингвин сказал: «Пришла беда. Оскудел океан. А нам, пингвинам, нужна еда. Таков наш природный изъян, где скоро все начнут голодать, а многие умирать. Живые станут мёрт глотать, на брата поднимется брат. Но я уверен, спадет пелена, и каждый видит свет. Я знаю, за краем лежит страна, краши которой нет. Да, он голосоват, но как правда прост, когда говорит про рай. Вот так поплыл пингвинный народ в обетованный край». Ты спросишь меня, а при чем обед? Что же мы, сын, не умерли? Что в плавании не наделали бед, пингвины молчать поклялись. Любой пингвин молча сносил, что было ему дано. Он плыл, покуда хватало сил, а после камня на дно. Их путь был долг и полон чудес, но вел их все дальше вождь. И каждый надеялся это здесь, и каждый думал вот-вот. Когда же и вождь подумал в каюк, решил, что надежды нет. За край мира, строго на юг, пингвин увидел свет. Они рвались из последних сил, из тех, что помине нет. И легкий прибой их выносил на слепительный снег. Живой пингвин отвесили от вих, а мертвых уже не сыскать. И вождь захотел обратиться к живым и понял, не помнит как.
даже когда исчезли слова, остался память крови. Нет-нет, закружится голова, и загрустит пингвин. Думаешь, сын, они обрели счастье. Как посмотреть? Конечно, достигли белой земли, но утратили речь.